Ребята, всем привет! Вы опять на моем канале «Все самое интересное с Миланой». И сегодня вам покажу, чем я кормлю мою вот эту звездочку, дымочку. Сейчас покажу. Малыш, кс-кс-кс. Конечно, каждой кошке и каждому животному, и каждому любому живому организму нужна водичка. Молочко еще у нас дымочка пьет. Лакомство надо как лакомство давать. Она у нас привыкла его есть как корм. Но я и даю. Ну а что такого страшненького? Молочко и яичко. Многие не знают, но кошки любят сырые яйца кушать, и вареные. Дымочка все это у нас кушает. Сейчас посмотрим, как она это будет кушать. И она это будет просто заобещать вкусняшку дымки. Вот мы поставили ей, сейчас она вот кушает лакомство. К первому, к чему она всегда подходит кушать, это лакомство. А, яичко. Дымка, ну я просто снимать буду. Кушай, зайка. Она, наверное, думает, что вы меня снимаете? Дайте поесть спокойно. Ладно, кушай, зайка, кушай. Кушай, иди, что ты не кушаешь? Кушай сладкое. Лакомство кушает она. Я не буду слишком близко, а то она будет бояться. Поэтому буду вот так снимать. Любит она очень всю эту еду. Теперь яичко кушает. Чуть-чуть поела лакомство. Все не съела. Наверное, наелась. Яичко чуть-чуть похлебала. Дымка, ну что ты его лапай? Ну, Дымка. Сейчас ест яичко. Кушай. Кушает сейчас наша малусечка. Да, сладкая девочка. Яичко. Всегда она у нас все сразу ест. Ну, наверное, не сильно голодная, потому что все сразу-то тоже нельзя есть. Столько много все напихает, потом будет ходить у нас животиком полным. Да, Дыма? Поэтому она по чуть-чуть кушает. Да, моя съела наше солнышко. Кс-кс-кс. Дыма. Вот это маленькая поела. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока-пока. Счастья, здоровья вам.